Добрый вечер. Вы смотрите программу «Общество украины Сегодня мы продолжаем говорить о Майдане и о том, каким стало наше украинское общество через два года после его начала. Говорим об этом с нашим гостем, профессиональным ученым, доктором социологических наук, профессором Эдуардом Афониным. Здравствуйте. Спасибо, что пришли. Добрый вечер. Вот тот же вопрос задам, что и э, гостю э, на прошлой неделе. На, на прошлой неделе в четверг у нас был Евгений Головаха, тоже известный социолог. Э, вопрос такой: можно ли было избежать майдана? Или он был неизбежен, так или иначе? Ну, удивительного ничего нет в том, что произошло в 2013 году. И я единственное, что связывал бы, скажем, 2004 год и 2013, они неразрывно связаны, хотя и являются собой ну, контрасты некие. Ну, например 2004 год ну я объясню сначала на чем я так сказать Пожалуйста. базирую свои представления у нас мониторинг проходит мониторинг но ну, мы его называем общесистемных изменений это более 80 исследований ну и вот эти исследования показывают о том что в 2004 году было порядка трети взрослого населения которые обладали идентичностью. Но ну, я поясню, что идентичность – это многие уже понимают, что это основа всего поведения всех сторон поведения человека. А, то есть можно говорить об определенных каких-то ожиданиях людей, об интересах людей а не ситуативном поведении, а вполне определенном поведении. Так вот на тот период было 34% таких людей. А по состоянию уже на э, тот период, который мы относим к Майдану 2003 года и вот конец 2014 года, ну примерно где-то до 45% уже вырос, выросла эта цифра. Но вместе с тем изменения произошли очень существенные. В 2006 году мы потеряли вот то качественное состояние, которое характеризовало поведение людей на Майдане помаранчевом. Угу. То есть, Почему? есть... А я просто проявление обрисую, если можно. Смотрите, вот в 2004 году партия регионов привлекала сюда 10 тысяч шахтеров или как сегодня говорят тетушек, выполнявших функцию как раз за затеять конфликт. Угу. Приехали 10 тысяч людей. Садились вместе с теми, которые были здесь на Майдане, и пили чай, не водку, а чай. Угу. Вот это удивительно. Но, может, просто водки не было? Нет, угу. но ну, можно себе представить, что шахтеры пьют, конечно, водку хорошо, угу. но тем не менее, скажем, водки не было там, не пили водку. Это все к толерантности поведения. А в 2006 году необычно произошли какие-то изменения, которые мы, вот, получив эти данные, не могли даже какое-то время объяснить. Уже к 2007 году понятно было, что вот это новое поведение, оно несло в себе конфликтность. И вот если помните, были в 2007 году указы президента Ющенко о досрочном выборе, парламентских да, выборах. Да. Так вот, там были две позиции. Противоположные. Одна позиция это президента Ющенко о том, что, ну скажем так, плохо, что берем мы, ну предположим, попытки предпринимала партия регионов довести цифру в парламенте до конституционной цифры 300 голосов. Причем это делалось за деньги, помните вы эти да. вещи. Ну а и критиковали указы президента с точки зрения буквы закона. Вот это противоречит такому-то закону. А президент Ющенко, издавая указ, опирался на понимание несправедливости, что плохо это то, что, скажем, собирают 300 голосов в парламенте или для того, чтобы крутить решениями, как цыган солнышком. Ну и, в общем-то, начали и политическую мобилизацию людей. Два Майдана. Один Майдан на Европейской площади, это бьют собирал, а второй Майдан на площади независимости, это партия регионов. И вот представляете, понимая о том, что может искра пройти между этими майданами, которые лежат в 200 метров, разделяет их, я звоню одному из влиятельных лиц и говорю о том, что э, примите во внимание, проводя решения свои, о том, что сегодня может пролиться кровь. Благо тогда среагировали. Но это через кабмин шло. Э, вот, а смотрите, 2000. Это 2007 год. И тогда не стояла задача конфликта. В 2004 году конфликт пытались произвести политики, но он не произошел, потому что поведение было совершенно невосприимчиво к этому конфликту. И вот в 2013-м произошел этот конфликт. То есть были уже готовы к конфликту? Готовы, конечно, готовы. Mm -hmm. Более того, если вы помните, наши коллеги из института, Международного института социологии Хмелько и Паниота провели исследование, три среза сделали в ноябре. И там показала, скажем, динамика, очень мощная динамика, роста, ну, скажем, протестных настроений. А в это же время, ну не в это время, а раньше в 2011-м социологи говорили о том, что невозможный протестный, то есть уровень протестного потенциала, скажем, не даст ничего вот похожего, на то что произошло на Майдане. Я не буду называть фамилии этих, mm -hmm. скажем, знаменитых тоже или именитых социологов, которые, которым прислушивалась власть, и вот успокоенное будучи, значит, произошло все же. То есть готовность к конфликту была и сохраняется до сегодняшнего дня. А вот как, кстати, назвать вот данный период? Это межмайданье или постмайдан? Что это у нас сейчас? Вы знаете, мне бы, я бы его больше охарактеризовал бы как кульминационная точка самых-самых вот существенных изменений, которые идут за период независимости с 1991 -го года. Вот мы видим, разрушаются институты власти, буквально на глазах разрушаются. Власть не может сегодня противоборствовать, я имею в виду не власть как таковая, вот институты власти государства, а я имею в виду, скажем, вот эти стереотипы прошлого. Архаика, она не в состоянии сегодня преодолеть, скажем, вот этот радикализм, я имею в виду либеральный радикализм, то есть поведение людей которое, ну, можно было бы назвать, вот в психологии называют это нонконформизмом. То есть несогласие с нормой и, ну, скажем, такое предельное несогласие вот с тем, что сегодня проводится как решение. Ну и, в общем-то, этому предельному несогласию противостоит другая форма, называется конформистское поведение но предельное подлегание под эту норму. И вот эти два феномена, конформизм и нонконформизм, проявили себя на Майдане, и мы знаем же слово и антимайдан. Вот эти два феномена проявили себя в Украине. Но они проявили в целом, если посмотреть Россия и Украина, они проявили себя Украина как нонконформизм, а Россия как конформизм. То есть приверженство, приверженность вот тем стереотипам, советским стереотипам. А вот хорошо, а вот взять наш э, украинское общество, окей, okay, нон-конформист. Вот какие еще основные у нас вот основные изменения произошли в обществе за ключевые, вот эти два года? Да, ключевые. ключевые изменения. Ведущее изменение то, что изменилось ценностное э, поведение, ценностное основание людей. Но вот, скажем, вот те 45 которые я называл, да, это люди, которые имеют определенные интересы уже, то есть определенное сознание имеют э, идентичность, как мы говорим. Но это всего. люди, которые были до Майдана. Нет, это я говорю по состоянию уже на 14-й год. На 14 уже после. А, скажем, э, вот э, это поведение можно тоже раз, на две группы разбить. То есть есть группа, э, вот я называю в цифрах, это 25% людей и 20% вместе составляют 45, это люди, имеющие определенное поведение, они вчера, сегодня и завтра скажут одно и то же, mm -hmm. что хотят. То есть несут интересы определенные. Но 25% это людей, которые опираются на ценностное начало и самодостаточность, то есть на личностные ценности. А вот эти 20% опираются на то, что мы назов, ну, назвали бы так коллективистские ценности. Хотя и определенное поведение. Но все вот измерения, начиная с 2002 года, мы в, этой, в этом ключе проводили измерения так. До сегодняшнего дня, до 2014 года, везде, во всех измерениях, это 9 срезов. Значит, везде доминирует вот эта группа людей, которые несут, опираются, поведение которых опирается на ценности личностные. То есть это ключевой результат сегодняшнего состояния. Более того, я сказал бы, что и ожидания сейчас на ближайшие три года – вот до 2018 года, ну так, это мы можем теоретически предполагать, опираясь на данные мониторинга, uh -huh. что до 2018 года преодолеют уже цифру 50. Uh -huh. То есть когда мы будем иметь в обществе 51% людей определенного поведения с идентичностью, то мы можем уже тогда и говорить, а в нем же преобладает как раз вот это личностное начало, самодостаточные люди. Uh -huh то мы можем говорить, что общество изменило свой, свой характер, и пойдут уже поведенческие проявления общественные, уже в новом ключе, в современном ключе. Mm -hmm. То есть после 2018 -го года. После 18-го. Да. Хорошо, а вот давайте про сейчас поговорим немножко. Вот опять же по данным мониторингового исследования, вот к которому вы имеете отношение, да, украинского Института социальных исследований. Нет. И, Нет. Хорошо, Нет. тогда вот. вот Это их данные. исследование украинского общества, вернее. Украинской ну технологической академии ага. можно то есть это ряд э, организаций называется Украинская школа архетипика в ага. этом формате. А вот э, тогда давайте другое исследование возьмем Украинского ага. института социальных э, исследований вот они сейчас опубликовали свой ко второй годовщине Майдана mm -hmm. большое исследование. И вот что интересно, насколько изменились настроения. Главное вот настроение сейчас украинцев. Вот у них главное, что их волнует сейчас, это вот война на Востоке, ну логично. Цены, тарифы, низкий уровень доходов. И что интересно, что вот с августа по ноябрь, то есть за, этот, за, за осень, у у нас э, война отодвинулась немножко, ну то есть она тоже на самом главном месте сейчас, но очень меньше намного стало тех, кто ее в первую очередь называет. Mm. И с другой стороны э, повысились по всем показателям экономические, да, э, тревоги населения, они повысились. Вот э, как вы считаете, не, не будет ли, во-первых, почему, почему так, а во-вторых, не вытеснится ли у нас война по итогу экономикой на периферии? Mm. Ну, что касается безопасности, то это ключевая ценность, в принципе, для любого общества, поэтому она и приоритетные позиции занимает. То есть люди хотят прежде всего мира. Ну, а дальше занимается другая проблематика, начинает беспокоить. Но самое интересное, что отодвигается на второй план уже, вот начиная с этих местных выборов, вот, которые произошли недавно вот эта низкая явка, я слышал, наши коллеги оценивали это как результат недоверия к власти. А я бы немножко привнес бы другое понимание, вот почему вот эта низкая явка. Ну, очень хорошо это, скажем, мог бы пояснить ныне действующий профессор Сарбоны, Мафисоли, Мишель Мафисоли. Он говорит о трансформации политического. То есть вот мы имели в Украине ситуацию, когда все года независимости с 1991 -го года до сегодняшнего дня, вот до этих выборов, преобладал интерес к политике. Ну, скажем так, назывались цифры от трех четверти 75% до 85%. Представляете, в то время, когда в России, например, вот этот показатель не выше 30%. То есть Украина характеризовалась этим потенциалом интересу, интереса к политике. У нас это было шоу, все-таки в России там как бы все понятно, а у нас вот какой-то вот, был смотрите, интрига. Смотрите, на фоне вот этого высокого интереса к политике получился обвал сейчас к местным выборам интерес. И вот если пользоваться, скажем, доводами Мафисоли, француза, значит, то можно было бы сказать, что сейчас идет трансформация. В контексте вот этих процессов индивидуации, о чем мы говорим, то есть увеличивается количество самодостаточных людей, но это носится, это сопряжено как раз и с уходом от политики и переход к вещам более значимых для человека. Вот то, что показывает исследование Института социальных исследований. То есть им больше они уходят от жизни в стране в своих жизни жизни. Они угу. возвращаются к жизни. Политика угу. это еще не вся жизнь. Угу. Ну вот как вы считаете, вот от, отодвинет ли еще дальше вот проблема войны на Востоке для населения нашего экономическими проблемами? Э, экономи, экономика, скажем, затмит проблему мира. Нет, конечно. Проблема мира и войны, она будет сохраняться. Естественно, тут могут иметь значение некие усталости и так далее, потому что это ежедневно мы слышим эту информацию, и, в общем-то, не очень хорошо она сказывается на состоянии здоровья людей. Я имею в виду психического здоровья. Мы имеем сегодня... Ну, вообще, мы находимся с 2006 года, если касаться вот этого вопроса, то с 2006 года все постсоветское пространство, ну, как минимум три страны, это мы точно определенно знаем, это Украина, Россия и Беларусь находятся в состоянии патопсихологическом, то есть ненормальном состоянии. Это сопровождается массовыми, ну, вот теми проявлениями, что мы говорили, конформизм, нонконформизм, и вот эти вот, так сказать, всякие метаморфозы происходящие на этом фоне, в том числе и война. В том числе можно в определенном смысле согласиться, что события на востоке Украины это в некоторой степени гражданский конфликт, поскольку меняется человек, меняется его мировоззрение, сознание и прочее. Это гражданские ценности. Или он умирает? Да, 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 да. Вот. Ну то есть, но все равно, тем не менее, вот эти ценности, скажем, мира и безопасности они сохраняются как базовые ценности. Угу. Э, ну вот у нас буквально несколько минут осталось. Э, вот как вы считаете, э, вот тоже вот вопрос э, по поводу этого же исследования. Э, Изменилась у наших людей э, надежды. Кто может экономику, опять же, если говорить о том, что экономика выходит на передний план, кто может э, у нас э, вытянуть нашу экономику? И вот сейчас у нас к э, правительству то, что это сможет сделать правительство, э, уменьшилось на 7%, то есть с 53% на 46% опять же, вот за осень. И наоборот, на 7% увеличилось, что это может сделать украинский бизнес. Вот э, э, это, это ли э, надежда на вот эту самодостаточность людей? о том, чем вы говорили, о том, что сами украинцы это смогут сделать, и уход от патернализма или что это? Ну, мы в 2014 году провели исследование касательно вот того уровня профессионализма чиновников mm -hmm. или правительства или, скажем, органов власти в шире значения. И он, конечно, нас не радует. Uh -huh. Это, ну, образно говоря, ниже плинтуса опыт. И это как раз и показывает то, что не в состоянии чиновники защитить себя, органы власти и вот эти стереотипы и так далее. И наступает как раз вот та гражданственность. Uh -huh. И вынуждена власть считаться с этой гражданственностью. И в этом значении, скажем, бизнеса, вот в этом ключе, но не крупного, опять же, бизнеса. Uh -huh, Ведь мы uh -huh. не делим бизнес на крупный, малый и средний. Мы привычно говорим или нам навязывают политики формула ⁇ бизнес uh ⁇ -huh. Если снижать налоги, то всему бизнесу, а прежде всего этой формулой пользуется крупный бизнес. Но я хотел бы о другом сказать. Я хотел бы сказать, что бизнес индустриальный, металлохимия, машиностроение, классическая экономика, она уходит, вернее, должна уйти. Uh -huh. Если мы хотим вырваться из этого пропасти, из этой экономической, то нам нужно активно переключаться в новый современный информационно-инновационный сектор экономики. И здесь привлечь... Вот найти вот те стимулы или найти условия, которые бы заставили крупного собственника, капиталиста, вот эти деньги вкладывать в новый сегмент экономики. И таким образом Украина будет иметь перспективу вырваться из пропасти экономической. Ну, у нас буквально вот один, одна минута осталась. Вот через год, на третью годовщину Майдана, о чем мы с вами будем говорить? Будем говорить о том, что прогноз был состоятелен, и будем надеяться все-таки на 2017 год и 2018. О том, что все-таки у нас будет В этом году ожидать нечего. Ну, разве что если все-таки возобладает вот эта гражданская составляющая, мы все-таки будем активнее рассматривать возможности переключения крупного бизнеса в сферу информационных технологий, например. Угу, угу, угу. Ну что ж, э, вот будем надеяться на то, что э, гражданственность у нас будет э, побеждать, захватывать все больше сегменты общества. Напомню, сегодня мы говорили с доктором социологических наук, профессором Эдуардом Афонином. Спасибо большое за ваш глубокий анализ. Спасибо. Не последний раз мы вас приглашаем к нам в студию. Ну что ж, благодарю, что смотрели нас. Завтра, э, я извиняюсь, в четверг следующий мы продолжим говорить о наиболее актуальных темах в нашем обществе. До свидания.